Любой читатель может прийти в юношескую библиотеку и без помощи библиотекаря взять или списать книжку. Такая станция самообслуживания единственная в своем роде по всей республике. И не случайно она стоит именно в юношеской библиотеке. Молодежь нужно уметь привлекать, считают местные сотрудники, тем более в такие учреждения. Юных читателей заманивают как могут. Современная электронная начинка, в фойе синтезатор, на котором можно поиграть, деревообрабатывающий станок, способный выпилить деревянные фигурки, и даже швейная машинка. Основная все-таки установка, как работать с молодежью, как сегодня ее вернуть в библиотеки, как ее привлечь к книге, как сделать библиотеку таким местом, куда бы они захотели прийти, где бы было им интересно, где бы они пришли не как гости, а куда, придя, они могли почувствовать себя как дома, где им можно было найти себе занятия и отдохнуть, и что-то сделать своими руками. Кстати, у каждой библиотеки есть свои уловки для привлечения юных читателей. Сотрудники книгохранилищ готовы делиться секретами ремесла на различных конференциях, семинарах или таких вот воркшопах. Анна Добровольская из Каркироса 2 года назад поменяла скучную бухгалтерскую профессию на яркую и творческую, стала библиотекарем. У нее уже целый багаж проектов. Молодежи у нас много, и поэтому мы проводим для них такие мероприятия, как, например, новогодние мероприятия, Хэллоуин, очень популярный сейчас в молодежи, например, Библия-ночь у нас всегда очень интересно проходит, и мы привлекаем огромное количество детей, которые приходят к нам, и поучаствовать в квестах, и что-то сделать своими руками на мастер-классах, и, конечно же, просто пообщаться даже друг с другом в такой атмосфере, которую мы пытаемся создать, именно уюта, чтобы им было комфортно. И, конечно, они уходят с книгами. Коллеги из Витинки 2 год возрождают семейные чтения. Ради этого здесь даже приобрели новую мягкую мебель и интерактивно-интеллектуальные настольные игры. Это все организовалось на территории читального зала. Мы большую часть упора давали на то, чтобы приглашать семьи, мам, пап и детишек, также бабушек, дедушек. Когда собираются дети, мы проводим какие-то мероприятия. Например, у нас были такие, как библиолабиринты. То есть они также путешествовали по библиотеке, выполняли задания. Было такое квест-игра «Село мое родное», то есть по селу, по селу Витингу они ходили и выполняли какие-то задания. Акции, флешмобы, общие мероприятия с другими учреждениями, квест-игры, встречи со знаменитостями. Именно так сегодня работают библиотеки. Из просто книгохранилища не превратились в культурные центры, где можно получить новые знания и умения, отдохнуть всей семьей или пообщаться с единомышленниками. Елена Кононова, Алексей Паршуков, телеканал Юрган.